Всем привет! У нас сегодня День Благодарения, один из моих любимых дней, когда вся семья собирается вместе. Вот, это у нас лишний повод собраться, скажем так, да, вместе. Вот, и я из магазина только что накупила всего. Вообще поехала за тем, чтобы купить такой огромный вот контейнер с крышкой, потому что мне надо с собой. В этом году мы собираемся у моей сестры, в прошлом году у меня были, в этом году у моей сестры. Вот, и много всего купила, но хотела вам показать. Смотрите, какие я нашла металлические коробочки, в которые можно упаковать гифт-карт. Очень удобная штука, я таких несколько купила, потому что мне надо будет на работе делать подарки. Вот такие вот просто коробочки, тоже для гифт-карт. И вот эти железные, очень классные, мне они очень жестяные, да, вот такие. Понравились. Это еще было, вот еще одна. Вот одна такая. Одна вот такая, и вот это вот с олененком третья. Вот, и просто такие картонные коробочки. Это я мужчинам нашим купила. Буду делать салат из вареной свеклы. Это я готовую вареную свеклу уже купила. С арагулой буду делать. И такие ложки деревянные обычные купила, чтобы салат сразу положить, было удобно накладывать салат. Ну и всего понемножку. Ну и да, еще купила мороженое, потому что у меня мои племянники все аллергики. И вот такое мороженое я покупаю на соевом молоке органик. Одно. И сейчас покажу еще одно. И вот такое на кешью молоке тоже. Хорошее мороженое. Вообще, конечно, тяжело, когда дети аллергики. Надо очень аккуратно. Я буду делать овощи. У меня здесь аспарагус, цукини зеленый, цукини желтый. Ну еще вот такие будут мелкие перчики. Здесь у меня брокколи и сыр фета. Вот, я буду делать салат из свеклы с арагулой и орешками, которые у меня дома есть. Пекан называется. Это как грецкие орехи, но они немножечко поприятнее. Они не горькие, не горчат. Вот, их в салат приятнее добавлять. И с сушеной клюквой. Сушеная клюква тоже у меня дома есть. Я, как всегда, я в любом видео говорю, не обращайте внимания, я без косметики. И у меня уже такое ощущение, что я без косметики всю жизнь, на самом деле. Но на самом деле я вообще перестала краситься, потому что у меня нет ни времени, ни какой-то, я не знаю, ну, наверное, больше всего нет времени, конечно, со временем у меня проблемы. Вот, поэтому я вообще не крашусь. Ну, а сегодня выходной, я только проснулась час-полтора назад, почистила зубы, даже не завтракала, и сразу вылетела в магазин, потому что у нас сегодня магазины из-за Дня Благодарения, они работают только до 4 часов дня. Вот, ну и я быстренько-быстренько побежала, потому что мне, на самом деле, к часу надо уже быть у сестры в доме. Вот, мама туда приезжает, я со своим бойфрендом. Давайте так, я просто имя его буду называть, потому что мне как-то неудобно его бойфрендом называть. Ричард его зовут. Почему я решилась уже наконец в видео упоминать о нем и говорить о нем? Потому что, может, покажется просто, что резко его стало много в моих видео, хотя бы на словах, да, я его не показываю, конечно, но говорю много. Это просто потому, что чаще всего он всегда со мной практически все время теперь. Во-первых, мне тяжело уже где-то вырезать что-то становится, а во-вторых, я очень в этом плане аккуратна. И у нас позавчера был год отношений, первый год мы отпраздновали, и я так подумала и решила, что, в принципе, раньше у меня был там такой момент, я сомневалась, стоит ли вообще его вносить в мою вот эту вот жизнь, да, потому что, кто знает, сегодня он есть, завтра его может не быть, это бойфренд. Вот, ну, я так думала до этого. Сейчас я, в принципе, понимаю, что даже если у нас что-то не получится, что, в принципе, я думаю, невозможно, но даже если что-то случится, и мы вдруг разойдемся, то все равно мы останемся друзьями в любом случае. Вот, и мы уже год встречаемся, мы отпраздновали 2 дня назад год. Соня, я и Ричард его зовут. Вот мы втроем ходили в ресторан, причем мы ходим в одно и то же место, где мы первый раз встретились. Потом мы на 6 месяцев туда сходили, и вот 2 дня назад у нас был год отношений, и мы туда опять сходили, в этот же ресторанчик. Заболталась я, все, мне надо бежать, потому что, как я сказала, мне уже через
полтора часа надо быть у сестры в доме. Вот. И да, не обращайте, вот все хочу вам сказать в видео, если вы уже обратили внимание, я отращиваю свои волосы, красить волосы не буду, вот, поэтому вот, наверное, около года, может больше, буду вот в таком вот неприглядном виде. Вот, так что вы уж меня извиняйте. Надо полить мои цветочки. Я поливаю свои цветы обычно водой, которую не допиваю из вот таких бутылок. Нашла наконец-то я свой планетарный миксер, который давно-давно хотела купить, уже года 3 я о нем думала. Вот, в прошлом году, в Черную пятницу, я просто не успела его купить. И в этом году решила сейчас зайти проверить, какие цены. Проверила очень много сайтов и вот нашла самую выгодную цену на сегодняшний день, $223, 224, да, получается, доллара. И эта модель Artisan, который не маленький, не большой, а вот самое то, в красном цвете. Беру красный, потому что серебряного уже нет. Есть один серебряный, но он матовый, мне не нравится. А вот этот красный, в принципе, у меня и, помните, блендер я купила красный тоже, поэтому ничего, нормально. Есть черный, сейчас я вам покажу, но он какой-то мрачный. На мою кухню, которая небольшая, да и темная, как-то мне не очень хочется черного цвета, поэтому беру красный, потому что кухня у меня очень маленькая, я так уже замечаю, потому что места в ней становится все меньше и меньше. Вот, но я очень давно хотела этот миксер, потому что здесь мясорубка, здесь и миксер, и овощерезка, и там все, что хочешь, да, вот насадки эти, только покупать и все. Но больше всего мне нужен миксер, конечно, и мясорубка. Вот, и я обожаю, например, картофельное пюре. Вот в таком миксере это что-то просто. Это, как знаете, молочное суфле картофельное, вот тающее во рту. Это что-то невероятное. Вот. Ну и всякие выпечки, конечно, в этом миксере получается очень легко и просто. Вот. Но вообще я считаю, что такая вещь, она должна быть в доме у хозяйки, которая хоть немного, но готовит. Вот. Ну и, как видите, по цене, например, обычная цена, вот она, обычная цена у него $500, сегодня он стоит $223. Я не знаю, это потому что Черная пятница или нет, или это обычная цена у него сейчас такая, честно говоря, не знаю. Но мне кажется, что все-таки это хорошая сегодня скидка, потому что я проверила очень много сайтов, американских магазинов, и это самая выгодная цена. В общем, не суть. Я его вот сегодня все-таки покупаю, потому что вещь нужная. И, конечно, за $500 я его покупать не буду. Эта цена, ну, too much. Это слишком. Вот. Если бы у меня была там, я не знаю, пекарня своя, то я бы, конечно, купила, потому что это купилось бы быстро. А для дома за $500, ну, это слишком. Поэтому я и ждала вот Черную пятницу, чтобы купить его по хорошей цене. Что тут еще есть интересного? Много, на самом деле, сегодня хороших таких скидок. Вот это классно, Instant Pot я купила тоже, кстати, на Черной пятнице 2 или 3 года назад. По хорошей очень цене его купила. Ну и сегодня он, кстати, не дорогой, потому что обычно он $100 с лишним стоит. Вот. Что еще тут хорошенького есть? Ой, ну здесь очень много всего, конечно, тут смотреть, не пересмотреть. Ну вот, хорошая, кстати, посуда, видите, ну небольшая скидка. Сейчас посмотрим пылесосы. Сейчас покажу вам, какой я хотела, и, кстати, глянем, сколько он сегодня стоит. Ну и где же ты? Ну вот он. $600 обычная его цена, сегодня 344. Хорошая, конечно, скидка, но дорого. Все равно дорого. Что тут еще интересного вам показать? Особо больше нечего, наверное. Все такое. Это у меня вот есть штука. Вот есть, и я ей мало пользуюсь. Обычно вот я в этой штуке готовлю только фасоль. Или когда на работу мне надо нести еду, когда мы там у нас застолья какие-нибудь. Все, больше я и не пользуюсь практически. То есть такие вещи. Хорошо, когда кухня большая, много места есть, где все это хранить. А у меня небольшая, мне надо быть осторожной в этом плане. Вот. Ну вот другая модель предыдущая, уже
$209 стоит. Но все равно вот она не дешевеет, как бы. Ну вот они все пошли. То есть 250 это еще более-менее цена, потому что, видите, они дальше по $400 каждая. Это не та цена, за которую я с удовольствием купила бы. Потому что, ну вот, например, как вот я купила сегодня миксер, да, это вот не этот вот, я другой купила. Мой, помните, я вам показывала, да, $500 обычно стоит, сегодня он 233. Ну, это я понимаю, это скидка. Ну, а некоторые вещи, конечно, надо быть внимательными. Они как бы не особо, цена там небольшая разница, и нет смысла просто тогда покупать сейчас, это можно сделать и позже. Ну, в общем, вот такие вот дела. Ладно. Вот это хорошая вещь, я сегодня смотрела, но не знаю, вот стоит ли мне ее покупать. Конечно, она у меня в списке желаний, я бы очень хотела. Это для выпечки в духовке, да, посуда. Обычно вот она стоит, где я вам показываю, обычно она стоит $80, сегодня 27. Ну вот даже интересно посмотреть с таксами, сколько она получится. Давайте глянем. Но опять же, где вот это все хранить? Вот скажите мне, пожалуйста, это же все место нужно. Все хочется. Но нет, даже не буду смотреть, потому что я знаю, что я сейчас положу в корзину. Надо убегать отсюда. Так, дальше. Смотрим. Смотрим, что тут у нас еще интересненького есть сегодня на скидках. Ну, где тут, что тут? Вот такая штука у меня есть, но она мне абсолютно не нравится. Вообще, вот миксер, кстати. Я говорила, у меня нет миксера. Есть у меня вот этот миксер. У него насадка специально идет, миксер. Вообще, обо что полная. Ну, сейчас посмотрим миксеры. Так. Поехали. Вот этот вот я купила. Вот он, видите, здесь он дороже. Сейчас я вам покажу. Да, вот этот красный цвет я купила. И почему купила? Потому что, во-первых, он на чаше у него больше, а во-вторых, у него есть ручка на чашке. Это то, что мне было нужно, потому что, ну, хочется уже удобства. Вот, в общем, вот этот вот я купила. И посмотрите, здесь он стоит 279. Хотя обычная ежедневная цена дешевле у него, чем там, где я купила. А здесь зато сегодня он дороже стоит. То есть, ну, как бы все очень так... Каждый сайт надо перепроверять. Ну и плюс еще, давайте посмотрим, с таксами это еще дороже получится, если на выходе таксы еще прибавят. Окей, попробуем так. С таксами 296, то есть $300. Видите, тот же самый миксер здесь стоит. А там, который я выбрала, он с таксами уже идет $230. То есть такая же модель, все то же самое. Ну, то есть, вот видите, в разных магазинах сегодня, конечно, разные абсолютно скидки на одни и те же продукты. Поэтому надо быть очень осторожными. Давайте посмотрим сумки. Handbags. Так, сейчас глянем, какие тут сегодня сумки и почем. Michael Kors 148, 147. Ну, скажем так, обычные цены, никаких особых скидок я не вижу. Сейчас посмотрим дальше. То есть небольшая разница. Но надо сказать, отдать должное, что основные скидки, конечно, в магазинах, а не онлайн. Онлайн есть, но, как я сказала, надо ловить, вот как я этот миксер поймала. Потому что я перелопатила все цены во всех магазинах и нашла вот в этом магазине самая лучшая цена была. В такой цене не нашла больше нигде. Ну и вот смотрите, на сумки вот как-то особо я не вижу, чтобы были хорошие какие-то скидки. В самом магазине, если сегодня туда поехать, там наверняка есть что-то такое очень по хорошей цене. Ладно, короче, все.
выходим отсюда. Вот. Что еще я вам хотела показать? Больше, наверное, и нечего показывать. Ура, ура! Я нашла русский сериал, который называется «Екатерина». Он на телевидении Amazon. Так классно! Я никогда не думала, что там есть русские фильмы. Вот я его, кстати, не смотрела. Я не знаю, он новый или старый. Но пока что мне нравится. Хороший фильм. Вот. И такой у нас сейчас вечер, как раз снег пошел. Холодно на улице стало. Ну, не холодно, но прохладно. И я решила зажечь камин. Вот. Сейчас поеду Соню заберу с работы и буду дальше смотреть. Вот у меня сейчас обед. Я приехала домой. На обед у меня всего лишь 15 минут. И хотела бы сказать, ура, ура, я поставила елку наконец-то. Вчера потратила несколько часов. И тут некоторые украшения появились уже. Вот такая красота у меня. Вечером, конечно, очень красиво смотрится, когда все лампочки включены. В общем, вот так вот. И здесь немножко уже. Понедельник. Я только приехала с работы, наверное, минут 15 назад. Зажгла камин, как вы видите, свечи. И да, у меня уже елка поставлена, чему я очень-очень рада. Вот, и сейчас я выбираю на Амазоне какой-нибудь фильм хороший, хочу посмотреть. Не знаю, какой у меня такое настроение какое-то. Мне либо исторический фильм хочется посмотреть, либо какой-нибудь Крисмас, ну, рождественский. Ну-ка, что это у нас за фильм такой? О, дрова как потрескивают, классно. Ладно, пока у меня тут все только начинается, я вскипятила воду, сейчас сделаю себе шоколадный, как это называется, рождественский напиток или как шоколадный напиток, в общем, не знаю, но очень-очень вкусный. Я раньше вообще о нем не знала. Ну, я думаю, что не знала я о нем только потому, что в нем очень много сахара. Я просто не хотела его знать, я думаю. Вот, а узнала благодаря моему бойфренду, он принес его ко мне. Сказал, что ты должна это попробовать, это просто невероятно вкусно. И это такой рождественский напиток, обычно его в Рождество пьют горячим. Вот, я думаю, что вы все его знаете. Это что-то типа какао, но не совсем какао. Вот, и я попробовала, конечно, я понимаю, что там сахар есть, и все это каждый день пить нельзя, я думаю, потому что это сладко очень, для меня лично, я не знаю, но посмотрим. Но я попробовала, и я вам скажу, что это так действительно вкусно. Елку свою обожаю, я вам ее уже показывала, у меня уже очень много видео о ней. Каждый год я ее показывала. И вот каждый год у меня с таким удовольствием я ее ставлю. Это заняло очень много времени, потому что я украсила наконец снаружи свое жилье. Ну, здесь принято, да, в Америке украшать все снаружи, огни вешать, всякие ставить светящиеся фигурки, что я и сделала первый раз в этом году. У меня до этого не было их, я купила только вот в этом году. Вот здесь у меня тоже свечка горит с запахом елки. И на перилах тоже я здесь натянула елочную ветку такую с огоньками. Ой, не то включила. Хотела включить свет, включила мясорубку, не мясорубку эту, которая рубит мусор. Вот, в общем, я так поняла, что это обычное какао, конечно, но со вкусом вот таких вот конфет. Слушайте, это такая вкуснятина. Я никогда раньше не пробовала. Ну-ка, сколько здесь сахара? Мне даже интересно просто. Просто ради интереса посмотреть. О боже, 26 грамм сахара. Ну ладно, это на всю банку, конечно. Наверное. Нет, это не на всю банку. Это на
40 грамм. То есть на одной порции. А, ё-моё, это в одной кружке 26 грамм сахара. Ну, я так и думала, поэтому я на него никогда в магазине не смотрела, конечно. Ну, ладно. Так как у нас приближается Новый год, я думаю, что можно себе позволить. Ну вот, товарищи, сделала я себе сахарный удар, скажем так, по организму. Но иногда так хочется, и вообще, вот он такого вкуса, действительно, вот Рождество. Все, пойдемте смотреть кино. Ай, какая елочка красивая. Так, что-то у меня там потухает. Надо подложить дровишко. Сейчас посмотрим. Запах вкусный какой. Да, надо подложить немножко полена. Ой. Все, сейчас как разгорится. Ой, запах, знаете, такой, как зимой в деревне, когда каждый дом топит печку. Вот такой вот запах. Вот скажите мне, что еще нужно для счастья? Чтобы все были здоровы в семье, да, родные и близкие. И вот так вот после работы прийти домой, зажечь камин, посмотреть на свою елку, полюбоваться елкой, посмотреть хороший фильм и попить горячее какао. Вон оно дымится у меня стоит. Я жду, не могу пить, потому что горячевато пока что. Вот, видите? Моя любимая кружка, кстати, ей уже года 4. Я ее когда-то купила на Рождество в магазине, в каком даже не помню. О, как дымится. Вот, и каждый год на Новый год ее достаю и только из нее пью в новогоднее время. Такой запах в доме вкусный, горящих полен. Классно. Ну все, ладно, я перематываю на начало, потому что опять пропустила, пока с вами болтала. Надо этот фильм смотреть внимательно, потому что у него отзывов много. Видимо, фильм неплохой. Ну все. До встречи, до связи, ребят.